сажать, да, я спасал. Менты в подрыв, блядь. Володь, да у тебя там что-то и снег нет, Вот, да? смотри, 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 смотри. Чисто показывает. Вот он едет, долгожданный ТНВД. ТНВД. Еще сильнее, да? Идет, блядь. А это газ-заводские, наверное, вырвались. Колонну включай. Профессор. О, Валдай, снег. Там 4 были. Быстрее. Вот и раньше. Как куда? К МЧС, палатку. Да нет, МЧС, нихуя. А он что-то там бензовозы, что ли? Просвет. Асфальт вообще. Все. Тормозят, тормозят. Надо коньки одевать.